Ну, денежный подарок мы, конечно, вам подарили. Настена, Максим, я поздравляю вас с сочетанием вашего законного брака, да? Желаю вам счастья, здоровья, любви, здоровых и красивых деток, естественно. Ну и хочу подарить вам небольшой музыкальный подарок. Можно? Можно. Сквозят из всех щелей сердца людей, скрывая весь петель, крушат надежды и внушая страх, кружат ветра, кружат ветра. Сотни лет и день и ночь прощается. Все ветры возвращаются на круги своя. Но есть на свете ветер перемен, он прилетит прямо ветра и свет, развеет он, когда придет пора. Ветра бит ветра, сотни лет, все ветры земля. Сотни лет, все в жизни возвращается на круги своя. Ваша жизнь сегодня изменилась. Вы сегодня стали мужем и женой. Будьте счастливы. Спасибо. Вот, да.